Мария Федоровна стояла у окна больничной палаты и смотрела на свою правую руку. Пальцы слушались плохо, словно принадлежали кому-то другому. Она сжала кулак, разжала. Снова сжала. Медленно, но получалось. «Молодец», — сказала медсестра, проходя мимо. «Видите, как хорошо идете на поправку». Мария кивнула. 3 месяца назад она вообще не могла пошевелить этой рукой. Инсульт случился внезапно, прямо на улице, когда она возвращалась из магазина. Прохожие вызвали скорую. Врачи сказали, что повезло, успели вовремя. Повезло. Мария усмехнулась про себя. Теперь она ходила с палочкой, левая нога подволакивалась, речь была невнятной, и каждое слово давалось с трудом. Она училась заново говорить, как маленький ребенок. Логопед приходил 3 раза в неделю и заставлял повторять простые фразы. «Мама мыла раму», — медленно произносила Мария, и ей хотелось плакать от унижения. Дочь Светлана приезжала каждый день. Приносила фрукты, йогурты, чистую одежду. Спрашивала, как дела, разговаривала с врачами, записывала назначения в блокнот. «Мам, а доктор говорит, тебе скоро можно будет выписываться», — сказала она однажды вечером. Мария посмотрела на дочь. Светлане было 42 года, но выглядела она уставшей. Темные круги под глазами, резкие морщины у губ. Она работала бухгалтером в крупной компании, постоянно задерживалась, приезжала в больницу поздно, после работы. «Я тебя обременяю», — с трудом выговорила Мария. «Что ты говоришь, мам?» Светлана взяла ее за руку. «Ты моя мама. Конечно, я буду о тебе заботиться. Но...» «Никаких «но». Я уже все решила. Ты переедешь к нам. У нас есть свободная комната, Андрей не против». Андрей был мужем Светланы. Мария видела его редко, всего несколько раз он заходил в больницу, стоял у двери, здоровался и почти сразу уходил. Высокий, молчаливый мужчина с тяжелым взглядом. «Он согласен?» — спросила Мария. «Я же говорю, не против. Все нормально. Главное, чтобы ты была под присмотром. Врачи сказали, тебе нельзя жить одной. А я не могу каждый день к тебе ездить через весь город». Мария понимала. Конечно, понимала. У Светланы своя жизнь, работа, семья. 2 детей, Максим и Катя, 17 и 14 лет. Ипотека. Постоянная нехватка времени и денег. «Спасибо», — выдавила Мария. Светлана улыбнулась устало и поцеловала ее в лоб. Выписали Марию в пятницу. Светлана приехала с Андреем на машине. Они помогли ей дойти до подъезда, усадили на заднее сиденье. Мария медленно пристегивалась, пальцы не слушались, Андрей ждал молча, барабаня пальцами по рулю. «Все, мам?» — спросила Светлана. «Да». Квартира у Светланы была 3-комнатная, на 7-м этаже панельного дома. Лифт работал, но шел медленно и скрипел. Мария держалась за поручень и чувствовала, как колотится сердце. Волнение. Страх. Она не хотела быть обузой. Комната, которую ей выделили, была маленькой. Раньше здесь стоял компьютерный стол Максима, теперь его перенесли в гостиную, а сюда поставили узкую кровать и тумбочку. «Вот здесь будешь спать», — сказала Светлана. «Если что нужно, звони мне. Вот кнопка на телефоне, нажимаешь, сразу мне звонок идет». Мария кивнула. Села на кровать. Огляделась. Голые стены, занавеска на окне, батарея под подоконником. Чужая комната. Чужая квартира. «Спасибо», — снова сказала она. «Отдыхай, мам. Я ужин приготовлю». Светлана вышла, закрыла дверь. Мария осталась одна. Села и смотрела в окно. За окном темнело, включались огни в соседних домах. Где-то там, в другом районе, стояла пустая ее квартира.
Однокомнатная, маленькая, но своя. Мария прожила там 30 лет. После смерти мужа она думала, что доживет там свой век. Но жизнь решила иначе. Вечером Светлана позвала ужинать. Мария медленно встала, взяла палку, пошла по коридору. На кухне сидели Андрей и дети. Максим уткнулся в телефон, Катя что-то рисовала в блокноте. «Здравствуйте», — сказала Мария. Максим кивнул, не поднимая глаз. Катя посмотрела и отвернулась. Андрей буркнул что-то невнятное. «Садись, мам», — Светлана поставила тарелку с кашей и котлетой. «Кушай». Мария села. Взяла вилку. Правая рука дрожала, она старалась держать крепче, но каша падала с вилки обратно в тарелку. Она чувствовала на себе взгляды, хотя никто, казалось, не смотрел. «Может, ложкой удобнее?» — тихо спросила Светлана. Мария кивнула. Ложкой действительно было проще. Она ела медленно, старалась не проливать. В комнате стояла тишина, только стук приборов и шум телевизора из гостиной. «Макс, убери телефон», — сказал вдруг Андрей. «Сейчас». Я сказал: «Убери». Максим недовольно сунул телефон в карман. Посмотрел на отца с вызовом, но промолчал. «Светлана», — Андрей повернулся к жене. «Завтра с утра мне нужна машина. В 10 встреча на объекте». «Хорошо. И не забудь купить масло для двигателя». «Хорошо». Мария жевала котлету и чувствовала себя невидимкой. Никто не обращал на нее внимания, словно ее не было за столом. Она доела, встала, помыла за собой тарелку. Светлана хотела помочь, но Мария покачала головой. «Я сама». Она вернулась в свою комнату, закрыла дверь. Легла на кровать, не раздеваясь. Слушала звуки чужой квартиры. Голоса, шаги, хлопанье дверей. Где-то смеялась Катя, где-то громко говорил Андрей. Светлана мыла посуду, гремела кастрюлями. Мария закрыла глаза. Хотела заплакать, но слезы не шли. Только тяжесть в груди, тупая и давящая. «Все будет хорошо», — подумала она. «Надо просто привыкнуть». Первые недели Мария старалась быть незаметной. Она вставала рано, когда все еще спали, тихо шла в ванную, умывалась, возвращалась к себе. Сидела на кровати и слушала, как просыпается дом. Сначала будильник у Светланы, потом шаги в коридоре, шум воды, звон чашек на кухне. «Макс, вставай!» «Катя, собирайся!» Голос Светланы звучал устало уже с утра. Мария ждала, пока все разойдутся. Андрей уходил на работу первым, хлопала входная дверь. Потом дети, Максим в институт, Катя в школу. Светлана уезжала последней, всегда в спешке, на ходу допивая кофе. «Мам, ты покушала?» Заглядывала она в комнату. «Да», — врала Мария. Она ждала, когда Светлана уедет, и только тогда выходила на кухню. Медленно готовила себе чай, отрезала хлеб, намазывала маслом. Ела стоя у окна, чтобы не занимать место за столом. Потом возвращалась в комнату. Сидела, смотрела в окно. Иногда включала старый радиоприемник, который Светлана притащила из кладовки. Слушала музыку, новости. Время тянулось медленно. Днем иногда приходила соседка, тетя Валя. Старая женщина, жившая этажом выше. Светлана попросила ее приглядывать за Марией. «Ну что, как вы тут?» — спрашивала тетя Валя, заходя без стука. «Хорошо. Кушать не забываете?» «Нет». «А таблетки пьете?» «Да». Тетя Валя оглядывала комнату, проверяла, все ли в порядке, и уходила. Мария понимала, что она просто выполняет просьбу Светланы, и не обижалась. Вечерами возвращалась семья. Сначала дети, шумные, уставшие. Максим сразу в свою комнату, Катя на кухню, к холодильнику. Потом Светлана с тяжелыми сумками продуктов. «Мам,
«Помочь?» — спрашивала Мария, выходя в коридор. «Нет, нет, сиди. Я сама». Андрей приезжал поздно, часов в 8. Заходил хмурый, молчаливый. Здоровался коротко, если здоровался вообще. Мария старалась не попадаться ему на глаза. Она чувствовала, что он не рад ее присутствию. В его взгляде было раздражение, хотя он ничего не говорил вслух. Однажды вечером Мария услышала их разговор. Сидела у себя в комнате, дверь была приоткрыта. «Сколько это будет продолжаться?» Голос Андрея был резким. «Что ты имеешь в виду?» «Твою мать! Сколько она будет здесь жить?» «Андрей, ну что ты говоришь?» «Она больна, ей нужен уход. Нанять сиделку можно». «На какие деньги? Ты знаешь, сколько это стоит?» «А я знаю, сколько стоит содержать еще одного человека. Лекарства, еда, врачи. Она моя мать. И она мешает нам жить нормально». Тишина. Мария сжала руками край одеяла. Сердце билось так сильно, что казалось, его слышно в соседней комнате. «Она не мешает», — тихо сказала Светлана. «Она тихая, ничего не просит. Пока. А дальше что? Она будет требовать все больше внимания. Ты будешь бегать за ней, забудешь про детей, про меня, про работу. Я справляюсь. Ты выглядишь как загнанная лошадь. Посмотри на себя. Хватит. Я просто говорю правду». Хлопнула дверь. Мария закрыла глаза. Руки тряслись. Она встала, подошла к окну, прислонилась лбом к холодному стеклу. «Я мешаю. Я обуза». Мысль эта засела в голове и не уходила. На следующий день Мария решила, она будет еще тише. Еще меньше. Она не будет просить помощи, не будет звать Светлану по пустякам. Она будет существовать так, чтобы никто не замечал. Когда Светлана предложила вместе поужинать, Мария отказалась. «Я не голодная». «Мам, ты должна есть». «Я поела днем». Это была ложь. Она почти ничего не ела, только чай и сухари. Но Светлана не настаивала, у нее не было сил настаивать. Мария похудела. Одежда висела мешком. Лицо осунулось, глаза запали. Она смотрела на себя в зеркало и не узнавала. Старая, больная, ненужная женщина. Дети почти не разговаривали с ней. Максим здоровался формально, Катя вообще молчала. Однажды Мария попыталась заговорить с внучкой. «Катя, как дела в школе?» Девочка подняла глаза от телефона, посмотрела на нее холодно. «Нормально. Ты что-то рисовала?» «Ага». И снова уткнулась в экран. Мария отступила. Ей стало стыдно, что она навязывается. Светлана работала все больше. Приезжала поздно, уставшая, на пределе. Мария видела, как она еле держится. Хотелось помочь, но как? Она сама едва справлялась с собой. Однажды Светлана пришла и села на кровать рядом с Марией. «Мам, мне нужно в командировку. На 3 дня». «Хорошо. Ты справишься?» «Да». «Андрей будет дома, дети тоже. Если что, зови их». «Хорошо». Светлана обняла ее, прижалась на мгновение. «Прости, что так получилось». «За что?» «За все». И ушла. Мария осталась сидеть и не понимала, что значило это «за все». Светлана уехала в командировку в понедельник утром. Мария проводила ее взглядом из окна. Дочь торопливо садилась в такси, везла за собой маленький чемодан. Потом машина скрылась за поворотом, и Мария осталась одна в пустой квартире. Андрей ушел на работу еще раньше, дети в школу и институт. Тишина давила. Мария сидела на кровати и слушала, как тикают часы на стене. Казалось, время остановилось. Она встала, медленно прошла на кухню. Хотела выпить воды. Открыла кран, налила стакан, но рука дрогнула,
Стакан выскользнул и разбился о пол. Осколки разлетелись по всей кухне. Мария замерла. Смотрела на осколки и чувствовала, как подступают слезы. Такая простая вещь — налить воды, и даже с этим не справилась. Она нагнулась, стала собирать осколки. Движения были медленными, неловкими. Порезала палец, острый край стекла полоснул по коже. Кровь выступила яркой каплей. Мария отшатнулась, села на пол прямо среди осколков. Палец болел, кровь капала на линолеум. Она сидела и смотрела на эти капли, и внутри все сжималось от отчаяния. «Я не могу даже воды налить. Я никому не нужна». Она просидела так минут 10, может, больше. Потом все-таки встала, замотала палец бумажной салфеткой, осторожно собрала осколки, вытерла пол. Руки тряслись. Вечером вернулись дети. Максим прошел мимо, бросил рюкзак в комнате, включил музыку. Катя заглянула на кухню, открыла холодильник. «Бабушка, а где мама?» — спросила она. «В командировке». «А ужин кто готовить будет?» «Не знаю». Катя поморщилась, достала йогурт и ушла к себе. Мария осталась стоять у стола. Она хотела что-то приготовить, но не знала, что именно. В холодильнике было много продуктов, но готовить на всех она не могла, слишком медленно, слишком трудно. Вернулся Андрей. Зашел на кухню, огляделся. «Ужин не готов?» «Я не знала». Он вздохнул тяжело, достал телефон. «Будем заказывать». Заказали пиццу. Ели молча, каждый за своим телефоном или планшетом. Мария сидела в своей комнате, слышала их голоса, смех Кати, музыку у Максима. Она не выходила, боялась мешать. Ночью ей стало плохо. Закружилась голова, потемнело в глазах. Она легла, но легче не становилось. Сердце билось неровно, в груди давило. Мария потянулась к телефону, хотела нажать кнопку вызова Светланы, но остановилась. Светлана в командировке, ей нельзя мешать. Андрей? Он будет раздражен. Дети? Они спят. Потерплю. Утром пройдет. Она лежала в темноте и дышала медленно, считала вдохи. Сердце постепенно успокоилось, давление отпустило. Заснула под утро тяжелым, беспокойным сном. Когда проснулась, все уже ушли. Мария встала, едва держась на ногах. Голова кружилась, слабость во всем теле. Она дошла до кухни, села за стол. Хотела позвонить Светлане, но снова остановилась. Не надо. Она и так устала. Не надо ее волновать. День прошел в полудреме. Мария лежала, вставала, снова ложилась. Пила воду маленькими глотками. Таблетки приняла, хотя не была уверена, правильные ли. Вечером вернулась Катя. Зашла в комнату к Марии. «Бабушка, ты чего такая бледная?» «Все хорошо». «Точно?» «Да». Катя постояла, посмотрела и ушла. Мария слышала, как она разговаривает с отцом. «Пап, бабушка какая-то странная». «Что значит странная?» «Бледная совсем. Может, ей плохо?» «Сама бы сказала, если плохо». «Ну, не знаю». Андрей не пришел проверить. Мария лежала и понимала, он не придет. Ему все равно. На третий день Светлана вернулась. Зашла к Марии, поцеловала в лоб. «Ну что, как ты тут без меня?» «Хорошо». «Андрей помогал?» «Да». Ложь. Но Светлана не должна знать. У нее и так проблем хватает. «Ты похудела, мам». «Нет, показалось». «Точно?» «Да». Светлана села рядом, взяла ее за руку. «Ты скажи мне, если что-то не так». «Хорошо?» Мария кивнула. Но говорить правду не могла. Правда разрушила бы и без того хрупкое равновесие этого дома. Вечером Мария услышала новый разговор.
Светлана и Андрей на кухне думали, что она спит. «Я устала», — голос Светланы был на грани слез. «Я не справляюсь. Я же говорил. Не начинай. Я просто констатирую факт. Мать — это слишком большая нагрузка для тебя. Что ты предлагаешь? Выкинуть ее на улицу? Есть дома престарелых». «Нет. Я не сдам ее в дом престарелых». «Почему?» «Потому что она моя мать. Потому что она вырастила меня, работала на 3 работах, чтобы я училась, не спала ночами, когда я болела. Понимаешь?» «Понимаю. Но ты гробишь себя. Я справлюсь». «Нет. Посмотри на себя. Ты превратилась в тень. Ты не спишь, не ешь, на работе проблемы, дети тебя не видят. Ради чего? Ради того, чтобы быть человеком». Тишина. Потом шаги, хлопнула дверь. Мария лежала и смотрела в потолок. Слезы текли по вискам, капали на подушку. Я разрушаю ее жизнь. Я должна что-то сделать. Но что? Она не знала. Наступил ноябрь. Рано темнело, дожди шли почти каждый день. Мария сидела у окна и смотрела, как капли стекают по стеклу. В квартире стало холоднее, батареи грели плохо, Андрей говорил, что проблемы с отоплением во всем доме. Светлана начала задерживаться на работе еще дольше. Иногда приезжала в 9, в 10 вечера. Приходила, падала на диван, закрывала глаза. «Мам, ты поела?» — спрашивала Мария. «Не голодная. Надо поесть. Потом». Но потом не наступало. Светлана засыпала прямо на диване, в одежде. Мария укрывала ее пледом, выключала свет. Андрей проводил вечера за компьютером. «Работал», — говорил он. Хотя Мария несколько раз видела, как он просто сидит и смотрит в экран на каком-то сайте с новостями. Просто не хотел разговаривать. Максим вообще пропадал. Приходил поздно, иногда Мария слышала запах сигарет. Светлана пыталась поговорить с ним, но он отмахивался. «Мам, отстань. Я взрослый уже. Максим, я волнуюсь». «Не надо». Катя замкнулась в себе. Сидела в комнате, рисовала или читала. С Марией не разговаривала совсем. Однажды Мария попыталась зайти к ней. «Катя, можно?» Девочка подняла голову от книги. «Что?» «Просто поговорить». «Мне некогда». «Я быстро». «Бабушка, ну правда, мне надо читать». Мария отступила. Закрыла дверь, вернулась к себе. Села на кровать и почувствовала себя совсем одинокой. Она живет в квартире, полной людей, но все равно одна. Однажды утром Марии стало плохо прямо в ванной. Она стояла у раковины, чистила зубы, и вдруг закружилась голова. Потемнело в глазах, ноги подкосились. Она успела схватиться за край раковины, но силы не хватило, упала. Удар был глухим. Мария лежала на холодном кафеле и не могла подняться. Правая нога совсем не слушалась, рука онемела. Голова раскалывалась от боли. Она хотела позвать на помощь, но голос не слушался. Получалось только невнятное мычание. Надо дотянуться до двери, постучать. Мария попыталась ползти, но тело не подчинялось. Она лежала и слушала звуки за дверью. Шаги, голоса, шум воды. «Макс, быстрее, опоздаешь!» — кричала Светлана. «Сейчас!» «Катя, ты завтракала?» «Да». «Андрей, возьми мусор, вынеси». «Хорошо». Все торопились, суетились. Никто не заметил, что Мария не вышла из ванной. Потом хлопнула дверь. Еще раз. И еще. Все ушли. Мария лежала на холодном полу и понимала, помощи не будет. Придется ждать до вечера, пока кто-то вернется. Она закрыла глаза. Время тянулось бесконечно.
Холод пробирал до костей. Тело затекло, болело все. Но страшнее всего была мысль, а если никто не придет? Она задремала. Очнулась от звука ключей в замке. Услышала голос Кати. «Пап, я дома». Шаги в коридоре. Мария попыталась позвать, но получился только хрип. Катя не услышала, прошла мимо. Прошел час. 2. Мария лежала и чувствовала, как силы покидают ее. Хотелось плакать, но слез не было. Наконец пришла Светлана. Зашла в квартиру, крикнула: «Я дома». Тишина. Мария пыталась издать звук, но не могла. Светлана прошла на кухню, поставила сумки. Потом вдруг спросила: «Мама». Тишина. «Мама, ты где?» Светлана прошла по коридору, заглянула в комнату Марии. Пусто. Потом увидела закрытую дверь ванной. «Мама?» Открыла дверь. Замерла. Побледнела. «Мама!» Кинулась к ней, опустилась на колени. «Что случилось? Ты упала? Давно? Господи, ты ледяная!» Мария смотрела на нее и не могла говорить. Светлана схватила телефон, вызвала скорую. «Быстрее, пожалуйста, моя мать! Она упала, не знаю, сколько пролежала. Она холодная, не может говорить. Приезжайте скорее». Голос дрожал. Светлана обняла Марию, прижала к себе. «Все будет хорошо, мам. Сейчас приедут, помогут. Все будет хорошо». Но Мария видела ужас в ее глазах. И вину. Огромную, тяжелую вину. Скорая приехала быстро. Врачи осмотрели Марию прямо на полу, потом осторожно подняли, положили на носилки. Светлана стояла рядом, сжимала руки, отвечала на вопросы. Сколько она пролежала? Не знаю. Утром мы все ушли, она была в своей комнате. Видимо, после этого упала. Значит, несколько часов. Переохлаждение сильное. Это опасно? Может быть. Посмотрим в больнице. Марию увезли. Светлана поехала следом на такси. Мария лежала в машине скорой помощи и смотрела в потолок. Медсестра что-то водила в вену, проверяла давление. Говорила успокаивающие слова, но Мария их не слышала. Она думала о том, что пролежала весь день на полу, и никто не заметил. Целый день. В больнице ее положили в реанимацию. Подключили капельницы, согревали грелками. Врачи сказали, что она в тяжелом состоянии, переохлаждение, возможно, повторный микроинсульт. Светлана сидела в коридоре и плакала. Андрей приехал позже, сел рядом, обнял ее. «Все будет хорошо. Как ты можешь так говорить?» Она пролежала весь день. Весь день, Андрей. А я даже не проверила утром, как она. Ты не виновата. Виновата. Я знала, что ей плохо, я видела, что она слабеет, но ничего не делала. Я просто ходила на работу, решала свои проблемы, а она умирала в ванной. Не говори так. А как? Это правда. Она утерлась рукавом, посмотрела на мужа. Знаешь, что самое страшное? Она не звала на помощь. Даже когда упала. Молчала. Боялась потревожить. Откуда ты знаешь? Я знаю. Я видела, как она последние недели себя ведет. Старается быть незаметной. Почти не ест, не просит помощи. Она думает, что мешает нам жить. Светлана. И знаешь что? Она права. Мы ей это показали. Ты, я, даже дети. Мы все дали ей понять, что она обуза. Андрей молчал. Что он мог сказать? Мария провела в реанимации 3 дня. Состояние стабилизировалось, но очень медленно. Она лежала под капельницами и смотрела в белый потолок. Думала о своей жизни. Вспоминала, как была молодой. Работала на заводе, потом в магазине продавцом. Вышла замуж за Федора,
хорошего, спокойного мужчину. Родила Светлану. Воспитывала ее одна, почти. Федор умер, когда дочке было 5. Мария работала день и ночь, чтобы дать дочери образование. Света училась хорошо, поступила в институт. Вышла замуж. Родила детей. Стала успешной. А я стала ненужной. Мысль эта была горькой, но правдивой. Пока она работала, пока могла помогать, она была нужна. Водилась с внуками, давала деньги, если требовалось. Но теперь она сама стала обузой. Может, так и должно быть? Может, я прожила свое, и пора уходить? Мария закрывала глаза и чувствовала усталость. Огромную, всепоглощающую. Устала от жизни, от борьбы, от чувства вины. Светлана приходила каждый день. Сидела у кровати, держала за руку, рассказывала что-то. Мария слушала вполуха. «Мам, врачи говорят, скоро тебя переведут в обычную палату. Это хорошо. Ты идешь на поправку». Мария кивала. «Мам, я хочу, чтобы ты знала, я не брошу тебя. Никогда. Что бы ни было». Мария смотрела на дочь. Видела искренность в глазах, но и усталость. Огромную усталость. «Ты должна думать о себе», — выдавила Мария. «Ты моя мать. Я старая. Больная. Я мешаю. Не говори так». Но это правда. Светлана заплакала. Уронила голову на руки Марии, плакала и не могла остановиться. «Прости меня, мам. Прости, что я такая плохая дочь. Ты хорошая. Нет. Я дала тебе почувствовать себя ненужной. Я видела, как ты страдаешь, но ничего не делала. Не твоя вина. Моя. Я виновата». Мария гладила ее по голове, как маленькую. Хотела сказать что-то утешающее, но слова не шли. Внутри была пустота. Через неделю Марию выписали. Состояние улучшилось, но не намного. Она стала еще слабее, еще медленнее. Ходить почти не могла, только с ходунками. Светлана забрала ее домой. В квартире все было по-прежнему. Та же комната, та же кровать. Мария легла и закрыла глаза. Дома ничего не изменилось. Андрей молчал, дети избегали. Светлана старалась уделять больше внимания, но работа отнимала все силы. Мария снова стала невидимкой. Декабрь принес первый снег. Мария смотрела в окно на белые крыши, на редких прохожих, укутанных в шарфы. Раньше она любила зиму. Теперь ей было все равно. Она почти не вставала с кровати. Слабость была такой, что даже дойти до ванной требовало огромных усилий. Светлана наняла приходящую медсестру, женщину лет 50, суховатую и деловитую. «Я буду приходить через день», — сказала медсестра. «Измерять давление, следить за лекарствами, помогать с гигиеной». Мария кивала молча. Медсестра делала свою работу быстро и без эмоций. Приходила, делала, что нужно, уходила. Мария была ей просто работой, ничего личного. Светлана старалась проводить с ней больше времени. Приходила вечером, садилась рядом, рассказывала о работе, о детях. Макс сказал, что хочет на зимние каникулы к друзьям поехать. «Я думаю отпустить. Пусть отдохнут». Мария кивала. Катя рисует все время. Говорит, хочет поступать в художественное училище. Я не знаю, правильно ли это. Но она талантливая, правда. Мария снова кивала. «Мам, а ты слушаешь?» «Да. Ты что-то скажи. Не молчи так». Мария посмотрела на дочь. Хотела сказать, что внутри пустота. Что ей все равно на все. Что она устала жить. Но вместо этого сказала: «Я рада за них». Светлана вздохнула, взяла ее за руку. «Мам, мне кажется, тебе плохо. Может, надо к психологу обратиться?»
Не надо. Почему? Просто не надо. Светлана не настаивала. У нее не было сил спорить. Андрей почти не заходил в комнату Марии. Иногда она видела его в коридоре. Он проходил мимо, не глядя в ее сторону. Мария понимала, он ждет, когда это закончится. Когда она умрет, и все вернется на свои места. Дети тоже держались в стороне. Максим вообще перестал здороваться. Катя иногда заглядывала, но стояла у порога, будто боялась войти. «Бабушка, тебе чего-нибудь принести?» «Нет, спасибо». «Точно?» «Да». И уходила. Мария чувствовала, что внучка ее жалеет, но не знает, как помочь. И ей самой было неловко находиться рядом со старой больной бабушкой. Однажды ночью Мария проснулась от шума. Голоса в соседней комнате, громкие, злые. Светлана и Андрей ссорились. «Я больше не могу», — кричала Светлана. «Ты понимаешь? Я на пределе. Я знаю». «Нет, ты не знаешь. Ты просто сидишь и ждешь, когда все это закончится. А я разрываюсь между работой, детьми, матерью. Что ты хочешь от меня? Помощи, поддержки, хоть немного участия. Я работаю. Я приношу деньги в дом. И это все, на что ты способен. А ты хочешь, чтобы я бросил работу и сидел дома, вытирая твоей матери зад?» Тишина. Потом звук пощечины. Светлана ударила его. «Убирайся. Убирайся из этой комнаты. Светлана. Убирайся». Хлопнула дверь. Потом еще одна. Мария лежала и слушала тишину. Внутри все оборвалось. «Это из-за меня. Я разрушаю их семью». Она встала. Медленно, с трудом. Оделась, взяла ходунки. Вышла из комнаты. По коридору до кухни. Это было как пройти километр. На кухне села за стол, положила перед собой руки. Смотрела в темноту за окном. Что я делаю здесь? Зачем я живу? Она думала о том, что могла бы просто уйти. Тихо, чтобы никто не заметил. Не стало бы Марии, и все проблемы решились. Но как уйти? Куда? Она сидела так до утра. Когда забрезжил рассвет, вернулась в комнату, легла. Притворилась спящей, когда Светлана заглянула проверить. «Мама спит», — сказала Светлана медсестре, которая пришла утром. «Хорошо. Не буду ее будить». Мария лежала с закрытыми глазами и слушала их голоса. Думала о том, что скоро все закончится. Скоро. Прошло еще 2 недели. Мария почти не вставала с кровати. Ела мало, таблетки принимала, потому что Светлана следила. Но желания жить не было. Она лежала и смотрела в потолок. Время шло медленно, тягуче. Иногда приходила медсестра, делала процедуры. Иногда заглядывала Светлана, приносила еду. «Мам, ну поешь хоть немного». «Не хочу». «Надо». «Не хочу». Светлана уговаривала, но Мария была упряма. Она не хотела есть, не хотела вставать, не хотела жить. Врачи говорили о депрессии. Предлагали лечение, антидепрессанты. Светлана согласилась, но Мария отказывалась пить таблетки. «Мам, это поможет». «Мне ничего не поможет». «Не говори так. Пусти меня». «Куда?» «Просто пусти». Светлана плакала. Она чувствовала, что теряет мать, но не знала, как ее удержать. Однажды вечером к Марии зашла Катя. Села на край кровати, смотрела молча. «Бабушка, ты правда хочешь умереть?» Мария повернула голову, посмотрела на внучку. 14 лет, большие серые глаза, длинные волосы. «Почему ты так думаешь?» Я слышала, как мама с папой разговаривали. Мама говорила, что ты сдалась. Мария молчала. «А ты сдалась?» «Я устала». «От чего?» «От всего». Катя подумала,
потом спросила: «А я тоже обуза?» «Что?» «Ну, я же тоже живу здесь, ем, занимаю место. Может, я тоже мешаю?» «Нет, ты ребенок. А ты бабушка. Разве это не то же самое?» Мария смотрела на нее и не знала, что ответить. «Знаешь, — продолжила Катя, — мне кажется, мама любит тебя. Просто она устала. Но это не значит, что ты не нужна. Я вижу, что приношу одни проблемы. Все приносят проблемы. Я тоже приношу. Макс приносит. Папа приносит. Но мы же не думаем, что нам лучше умереть». Мария закрыла глаза. Слезы покатились по вискам. «Не плачь», — сказала Катя. «Я просто хочу, чтобы ты осталась. Мне будет тебя не хватать». Она обняла бабушку, осторожно, как что-то хрупкое. Мария обняла ее в ответ, прижала к себе. «Спасибо», — прошептала она. Катя ушла, а Мария осталась лежать. Внутри что-то дрогнуло. Маленькая трещина в стене отчаяния. На следующий день она попросила Светлану помочь ей встать. «Хочу посидеть у окна». Светлана обрадовалась, бросилась помогать. Усадила мать в кресло, укрыла пледом. «Хочешь чаю?» «Да». Они сидели вдвоем, пили чай, смотрели в окно. За окном падал снег. «Красиво», — сказала Светлана. «Да». «Мам, я хочу, чтобы ты знала, я не жалею, что ты здесь. Да, трудно. Да, устаю. Но ты моя мама. И я люблю тебя». Мария взяла ее руку. «Я знаю». «Правда?» «Да». Они сидели молча, держались за руки. На несколько минут в доме воцарился покой. Но это был обман. Покой был временным. Через несколько дней Светлану вызвали к директору на работе. Разговор был коротким и жестким. Из-за постоянных опозданий и пропусков ее переводят на другую должность с меньшей зарплатой. Светлана пришла домой разбитой. Села на кухне, уронила голову на руки. Андрей вошел, увидел ее. «Что случилось?» «Понизили. Вместо старшего бухгалтера теперь просто бухгалтер. Зарплата меньше на треть». «Почему?» «Из-за опозданий. Из-за того, что пропускала работу, когда маме было плохо». Андрей сел напротив. «Я же говорил. Не надо. Я просто констатирую факт. Ты не можешь тянуть и работу, и мать. А что мне делать? Бросить ее? Отдать в дом престарелых. Там за ней будут следить профессионалы. Нет. Светлана, будь разумной. Ты губишь себя. Теперь еще и работу теряешь». «Не потеряла, просто понизили. Пока. А потом совсем уволят». «Не уволят. Уволят. Ты же знаешь, как это бывает. Сначала понижают, потом начинают выдавливать». Светлана молчала. Она знала, что он прав. «Подумай о детях», — продолжил Андрей. «Макс хочет поступать в платный вуз, если не пройдет на бюджет. Катя хочет в художественную школу, это тоже деньги. Ипотеку мы платим. Машину надо ремонтировать. На какие деньги мы будем все это делать, если твоя зарплата упала? Не знаю. Вот и я не знаю. А ты упорно держишь мать здесь, хотя видишь, что это разрушает нас». Светлана подняла голову, посмотрела на него. «Ты хочешь, чтобы я выбросила свою мать? Я хочу, чтобы ты подумала о нас. О семье. О будущем. Она часть семьи. Нет. Она твоя мать, но не моя. И не детей. Они ее боятся, избегают. Это нормально? Они привыкнут. Нет. Они не привыкнут. Потому что она чужая для них. Замолчи. Я говорю правду. Замолчи». Светлана встала, вышла из кухни. Хлопнула дверь в спальню. Андрей остался сидеть один, смотрел в окно.
А Мария слышала весь разговор. Сидела в своей комнате и слышала каждое слово. И с каждым словом внутри что-то умирало. Чужая. Обуза. Разрушаю семью. Ночью она не спала. Лежала и думала. К утру решение созрело. Она должна уйти. Не в дом престарелых, а вообще. Просто перестать существовать, чтобы не мешать. Но как? Она не может ходить, почти не может двигаться. Куда она пойдет? Неважно. Главное — уйти. Утром, когда все разошлись, Мария встала. Одеться получилось с трудом, но она справилась. Взяла ходунки, медленно пошла к выходу. Дверь открылась легко. Коридор подъезда был пустым. Она вышла, закрыла за собой дверь. Лифт не работал. 7 этажей вниз по лестнице. Мария смотрела на ступеньки и понимала, что не сможет. Но все равно начала спускаться. Ступенька. Еще одна. Еще. Медленно, держась за перила. Голова кружилась, ноги подкашивались. На 3-м этаже она упала. Споткнулась, ходунки выскользнули из рук, она полетела вниз. Удар. Боль. Темнота. Марию нашла соседка с 5-го этажа, тетя Зина. Спускалась за почтой и увидела лежащее на лестнице тело. Закричала, вызвала скорую. Когда приехали врачи, Мария была без сознания. Сломаны ребра, ушиб головы, перелом руки. Ее увезли в больницу. Светлане позвонили на работу. Она бросила все, помчалась в больницу. Врачи сказали, что состояние тяжелое, но стабильное. Она упала с лестницы. Что она там делала? Не знаю, Светлана плакала. Не знаю, почему она вышла из квартиры. Но она знала. Конечно, знала. Мать пыталась уйти. Не хотела больше быть обузой. Мария пролежала в реанимации 2 дня. Очнулась на 3-й. Открыла глаза, увидела белый потолок, услышала писк аппаратов. Рядом сидела Светлана. Держала ее за руку, плакала. «Мама, ты очнулась». Мария посмотрела на нее. Хотела сказать что-то, но не могла. Горло пересохло, голос не слушался. «Не говори. Отдыхай. Главное, что ты жива. Жива». Мария закрыла глаза. Ей не хотелось быть живой. Врачи сказали, что восстановление займет месяцы. Сломанные ребра, перелом руки, сотрясение мозга. В ее возрасте и состоянии это могло быть фатальным. «Ей повезло», — сказал врач. Могла умереть на месте. Светлана не чувствовала, что матери повезло. Она чувствовала вину. Огромную, давящую вину. Она сидела у кровати и говорила: «Прости меня, мам. Прости за все. Я не хотела, чтобы ты так себя чувствовала. Я не хотела». Мария молчала. Внутри была пустота. Через неделю Марию перевели в обычную палату. Состояние улучшилось, но незначительно. Она лежала, смотрела в потолок, почти не реагировала на окружающих. Психиатр поставил диагноз: тяжелая депрессия, апатия, потеря воли к жизни. Ей нужна помощь. Психотерапия, лекарства, поддержка близких. Светлана кивала, записывала. Но она понимала, проблема не в таблетках. Проблема в том, что мать потеряла смысл жизни. Андрей приехал в больницу 1 раз. Постоял у кровати, посмотрел на Марию. «Выздоравливайте», — сказал формально и ушел. Мария даже не посмотрела на него. Дети не приезжали. Максим отказался наотрез, сказал, что не хочет видеть умирающую бабушку. Катя плакала, просила маму, чтобы бабушке стало лучше, но в больницу не пошла, боялась. Светлана оставалась одна. Она ходила на работу, потом в больницу.
Спала по 4 часа в сутки. Похудела, осунулась, волосы стали сидеть. «Ты губишь себя», — сказала ей однажды коллега по работе. «Знаю. Так зачем? Потому что она моя мать. Но она уже не хочет жить. Ты видишь?» «Вижу. И что ты будешь делать?» «Не знаю». Она действительно не знала. Держалась из последних сил, но понимала, что скоро сломается. Мария лежала в больнице и чувствовала, как уходят силы. Она не ела, почти не пила. Врачи подключили капельницы, вводили питательные растворы, но это помогало мало. «Если она не начнет есть, мы не сможем ее спасти», — сказал врач Светлане. «Я понимаю. Поговорите с ней. Может, вы сможете ее убедить». Светлана сидела у кровати и держала мать за руку. «Мам, ну пожалуйста. Поешь хоть немного». Мария молчала. «Мам, я не могу тебя потерять. Ты понимаешь?» Молчание. «Скажи хоть что-нибудь». Мария повернула голову, посмотрела на дочь. В глазах была такая боль, что Светлана отшатнулась. «Пусти меня», — прошептала Мария. «Пусти». И закрыла глаза. Прошла еще неделя. Состояние Марии ухудшалось. Она почти не реагировала на окружающих, лежала с закрытыми глазами, дышала поверхностно. Врачи сказали Светлане приготовиться к худшему. Она уходит. Мы делаем все, что можем, но она сама не борется. Светлана сидела у кровати и плакала. Она понимала, что теряет мать, но не могла ничего сделать. «Мам, ну пожалуйста, не уходи», — шептала она. «Прости меня. Прости за все». Но Мария не слышала. Она была далеко, в каком-то своем мире. Однажды ночью Марии приснился сон. Она шла по длинному коридору. В конце коридора был свет, теплый и приглашающий. Оттуда доносился голос мужа, умершего много лет назад. «Маша, иди сюда». Она шла к свету. С каждым шагом становилось легче. Боль уходила, усталость растворялась. «Иди, Маша. Здесь хорошо». Она почти дошла. Еще немного. Еще шаг. Но вдруг услышала другой голос. Тихий, детский. «Бабушка, не уходи». Мария остановилась. Обернулась. В темноте коридора стояла Катя. Протягивала руку. «Не уходи, пожалуйста». Мария смотрела на нее. Потом на свет. Потом снова на внучку. «Мне нужна ты», — сказала Катя. «Мама тоже нужна. Мы все нуждаемся в тебе. Но я мешаю». «Нет, ты не мешаешь. Ты нужна. Правда». Катя плакала. Тянула руку. Мария сделала шаг к ней. Еще один. Свет за спиной тускнел, голос мужа затихал. «Маша, куда ты?» «Прости, Федя. Но я еще нужна». Она взяла Катю за руку. И проснулась. Открыла глаза. Увидела больничную палату, капельницу, мониторы. Рядом спала Светлана, уронив голову на край кровати. Мария посмотрела на нее. На осунувшееся лицо, на седые пряди в волосах, на темные круги под глазами. «Моя девочка, как же ты измучилась!» Она протянула руку, коснулась ее волос. Светлана проснулась, подняла голову. «Мама?» «Прости», — прошептала Мария. «За что?» «За все. За то, что была такой слабой». Светлана схватила ее руку, прижала к губам. «Ты не слабая. Ты самая сильная». «Нет». «Да. Ты пережила столько. И ты справишься еще. Я не хочу тебе мешать. Ты не мешаешь. Слышишь? Не мешаешь». Мария смотрела на нее и видела искренность. Настоящую, без фальши. «Я попробую», — прошептала она. «Попробую бороться». «Вот и хорошо.
Они сидели, держась за руки. За окном светало, наступал новый день. Мария начала есть. Понемногу, но начала. Силы возвращались медленно, но возвращались. Через 2 недели ее выписали. Дома Светлана организовала все по-другому. Она взяла отпуск на месяц, чтобы ухаживать за матерью. Поговорила с Андреем серьезно. «Слушай меня внимательно. Моя мать остается здесь. Если тебе это не нравится, можешь уходить. Я не отдам ее в дом престарелых. Не брошу. Понял?» Андрей молчал, потом кивнул. Понял. Он стал здороваться с Марией. Иногда даже разговаривал. Мария понимала, что он делает это из уважения к жене, а не к ней, но ей этого было достаточно. Катя стала часто заходить к бабушке. Приносила свои рисунки, показывала. «Смотри, это ты. Нравится?» На рисунке была Мария, молодая и улыбающаяся. Совсем не похожая на ту старую больную женщину, что лежала сейчас на кровати. «Красиво», — сказала Мария. «Я хочу, чтобы ты была такой всегда. Счастливой». Мария улыбнулась. Первый раз за много месяцев. «Я постараюсь». Максим так и не начал с ней общаться. Но однажды утром Мария увидела на тумбочке шоколадку. Любимую ее марку. Такую, которую она ела в молодости. Она поняла, что это от Максима. Его способ сказать «ты важна». Жизнь не стала легкой. Проблемы остались. Денег не хватало, Светлана уставала, Андрей раздражался. Но они справлялись. Вместе. Мария перестала чувствовать себя обузой. Не сразу, постепенно. Она поняла, что любовь — это не всегда радость. Иногда это тяжелая ноша, усталость, раздражение. Но это все равно любовь. Однажды вечером Светлана села рядом с ней. «Мам, знаешь, что я подумала?» «Что?» «Жизнь — странная штука. Ты растила меня, не спала ночами, работала на 3 работах. Теперь моя очередь заботиться о тебе. И это правильно. Но я так много требую». «И что?» «Я тоже требовала. Все дети требуют. А потом вырастают и заботятся о своих родителях. Так устроен мир». Мария кивнула. Слезы текли по щекам, но это были другие слезы. Не от боли, а от благодарности. «Спасибо», — прошептала она. «За что?» «За то, что не бросила». «Никогда не брошу, мам. Никогда». И Мария поверила. Она прожила еще 4 года. Нелегких, но наполненных смыслом. Она видела, как Катя поступила в художественное училище. Как Максим нашел работу. Как Светлана получила повышение. Она умерла дома, на своей кровати, окруженная семьей. Светлана держала ее за руку, Катя гладила по волосам, даже Максим сидел рядом. Перед смертью Мария посмотрела на них и прошептала: «Спасибо, что вы были». И закрыла глаза. Светлана долго плакала после ее смерти. Но это были слезы не вины, а любви. Потому что она знала, мать ушла, чувствуя себя нужной. А это самое важное. Иногда люди уходят не потому, что их не любили, а потому что слишком долго чувствовали, что мешают. Но история Марии закончилась иначе. Она ушла, зная, что была важна. И это имело значение.